царица снов и детской сказки, ребяческих веселий мать, привыкшая воздушной пляске детей послушных увлекать. Я чужд твоих очарований, я цепи юности разбил, страну волшебную мечтаний на царство истины сменил. Проститься нелегко со снами, где жил я девственной душой, где нимфы мнятся божествами, а взгляды их, как луч святой, где властвует воображение, все в краске дивные одев, в улыбках женщин нет умения и пустоты в тщеславии дев. Но знаю, ты лишь имя надо сойти из облачных дворцов, не верить в друга, как в Пиллада, не видеть в женщинах богов, признать, что чужд мне луч небесный, где эльфы водят легкий круг, что девы лживы, как прелестны, что занят лишь собой наш друг. Наскучив этой ложью черной, твой пышный покидаю трон, в твоем дворце царит притворство, и в нем чувствительность закон. Она способна вылить море над вымыслами слез пустых, забыв действительное горе, рыдать у алтарей твоих. А нимфы, вы без затруднения готовы плакать обо всем, гореть в порывах исступления воображаемым огнем. Оплачете ли меня печально, покинувшего милый круг? Не вправе ли песни ждать прощальной? Я юный бард, ваш бывший друг.